Thank you. В этом занятии мы с вами разберем внутреннюю оптимизацию сайта. Основные вещи, которые необходимо сделать на вашем сайте для того, чтобы он выглядел идеально в глазах не только пользователей, но и поисковой системы. Самая важная вещь во внутренней оптимизации сайта – это структура вашего сайта. Исходя из тех запросов, которые мы с вами подобрали, мы с вами увидели, что, возможно, каких-то страниц у вас не хватает. Поэтому смело изменяйте структуру вашего сайта, добавляйте категории, подкатегории, добавляйте Дополнительные услуги добавьте раздел со статьями, с новостями. Это увеличит размер вашего сайта, но при этом у вас на сайте появится страничка под каждую группу ваших запросов, которая максимально отвечает на вопросы, которые задал пользователь. Следующая очень важная вещь внутренней организации сайта это тайтл. Это название каждой страницы вашего сайта. Итак, каких правил стоит придерживаться при написании названия страниц вашего сайта? Первое это то, что тайтл должен быть 60-70 символов. И в нем должно быть максимальное количество запросов по которым вы хотите, чтобы именно эта страничка была в топе. Основной запрос, который вы хотите продвинуть на этой странице, должен использоваться всего лишь один раз. И его нужно вставить в начало нашего с вами тайтла. Это значит, что нельзя делать там «Курсы SEO, курсы SEO для новичков, курсы SEO в Киеве». Тайтл должен нести какую-то смысловую нагрузку. «Курсы SEO для новичков в Киеве по самым доступным ценам онлайн». К примеру, так. При этом мы в нашем тайтле использовали основные запросы, по которым мы хотим, чтобы наша страничка была в топе. И самый основной запрос мы вставили в начало нашего тайтла. Следующее правило. Тайтл не должен совпадать с заголовком H1 вашего сайта, но о нем мы поговорим чуть позже. Каждый тайтл на вашем сайте должен быть уникальный. И также тайтл должен быть уникальным не только среди вашего сайта, но и среди сети интернет. То есть не копируем тайтлы у конкурентов, потому что такая страничка никогда в жизни не попадет в топ. В конце каждого тайтла размером в 60-70 символов обязательно вставляйте название вашей компании. К примеру, вы написали тайтл, вставляете дефис, там курсы SEO, Академия SEO. Следующая очень важная вещь во внутренней оптимизации сайта ⁇ это description, это описание. Каждой странице. Когда мы заходим в поисковую систему Google, вбиваем любой запрос, мы видим перед собой сайты. И возле каждого сайта есть две небольшие строчки текста. Для того чтобы сделать description, описание каждой страницы максимально привлекательным, нужно придерживаться нескольких очень простых правил. В начало каждого description мы вставляем основной запрос, который продвигаем на этой странице. После чего должен быть э, определенный текст, который вставляется на каждую страничку вашего сайта, но при этом он содержит цифры. Люди очень любят цифры и с охотностью кликают на э, сайты которые их используют это может быть там 10 лет опыта 100 гарантия там два через два дня там доставки любые цифры которые придут в вашу в вашу голову но при этом соответствует вашему бизнесу после чего вы можете вставлять значки определенные значки наверняка вы их видели это может быть стрелочка это может быть квадратичек э, и так далее в конце каждого дескрипшена обязательно используйте призывы к действию, потому что они действительно очень хорошо работают. Например, заходите, переходите, кликайте, нажимайте. Каждая страница вашего сайта должна содержать уникальный description. Он не должен повторяться из страницы на страницу. Также description должен быть уникальный в сети интернет, то есть не копируйте его у конкурентов. Следующая очень важная вещь во внутренней оптимизации это заголовок вашей страницы. Очень важно придерживаться некоторых правил при написании заголовка. Первое. Ваш заголовок должен быть взят в такие теги h1. Следующее. Заголовок должен использоваться всего лишь один раз на странице вашего сайта. И должен при этом содержать основной запрос, который вы продвигаете на этой странице. К примеру, курсы SEO. Также заголовок вашей страницы желательно поднимать как можно выше на вашей странице. Одна из очень важных вещей с недавних пор в SEO-продвижении это подзаголовки такие как h2, h3, h4. Существует несколько правил, которых стоит придерживаться при написании заголовков. Первое правило это, это то, что эти подзаголовки вообще на каждой странице вашего сайта вы должны Использовать. Вставляйте в эти подзаголовки другие запросы, чем в основном заголовке вашего сайта. Немножко разбавляйте их. К примеру, не просто там курсы SEO, да, а курсы SEO онлайн или курсы SEO для новичков. К примеру, академия SEO, курсы SEO и так далее. То есть немножко их разбавляйте. Желательно использовать подзаголовки в средине SEO текста, который мы будем писать для каждой странички вашего сайта. Очень важно, чтобы для каждой страницы вы соблюдали вложенность. То есть вверху страницы идет у нас заголовок h1, потом идет h2, потом h3. И h2 может снова повториться, но при этом вы должны соблюдать вложенность. Итак, мы с вами разобрали основные вещи внутренней оптимизации сайта, которые необходимо сделать в первую очередь, когда вы начинаете продвигать свой сайт по SEO. В следующем занятии мы с вами разберем небольшие тонкости и нюансы, которые также важны и также влияют на продвижение вашего сайта.